Всем привет! Полярный круг! Привет, привет! Привет, девочка! Наша Джерри умерла. Все. Дождь идет. Погода 13 градусов. Ну, передай привет. Передай привет. Так что вот такие дела. Жалко, конечно, Джерри. Ну, 13 лет собаке. Вот. Все, снега у нас нет уже. Так, кое-где чуть-чуть лежит. А так вот сейчас вот такой период. Погода дожди. Потом 3 дня тепло и опять дожди. Всем привет, подписываемся.